Їгать. Їгать на ху. Нять! Принесла мне яч. Возьми яч и отнеси в корзину. Всем привет, я Элли Ди, со мной моя собака Джина, и сегодня я буду давать команды Джине с расширителем во рту. Моя собака очень хорошо знает команды, но сможет ли она меня понять, когда у меня будет во рту эта штука? Узнаем! Чтобы вы понимали, моя собака действительно знает команды. Джина, голос! Хоп! А теперь я вставляю расширитель! Подписывайся на мой канал, а мы начинаем! Итак, я вставляю расширитель. Какой кошмар. Джина. Голос! Ну, какая у вас команда? Хоп! Ты ведь знаешь же! Суслик. Хо. Лежать. Хо. Хорошо, молодец. Джина. Хохроси. Хохроси. Джина, что, вставай? Что ты делаешь? Ох, ох. Молодец, хорошо. Джина. Ури. Да, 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 да. Хо. Хорошо, молодец, хорошо. Ну, как-то так. Джина, сидеть. Хорошо. Дай лапу. Ха! Хорошо, молодец. Хорошая собака. Джина. Играй на лапу. Играть на лапу. Играть. Играть на лапу. Играть. Играть на лапу. Хорошо, молодец, хорошая собака. Жина, неси ящик. Ну неси мне яч, скорее. Нет, Жина, яч, яч. Ой, хорошо, Йолеса, ха. Принесла мне яч. Ястер. Ха, хорошо, молодец. Хорошая собака. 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 Сейчас я продолжу. А на моем лайв-канале, кстати, сегодня вышло видео, как я с этим расширителем пыталась говорить очень сложные фразы, в которых есть очень сложные слова для произношения именно с этой штукой. Ссылка на мой лайв-канал в описании под этим видео. А мы продолжаем. Ю-ху! А как Джина будет реагировать на меня, если я буду ей близко что-то говорить? Джиночка. Джина. Джин, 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 джин. Голос. Ну. Анна. Давай. Какая? Нет. А какая команда у вас? Джина. Нет. Нет, нет, другая команда. Да нет же, Джина, ты чего? Голос. О, боже, как она это сделала мне на ухо. Хорошо, хорошо, молодец. И хорошо, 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 хорошо. Джина, стойка. Давай, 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 давай. Ха, хорошо, молодец, хорошо. Все знает. Айонница. Джина, возьми яш и отнеси в корзину. Ха, хорошо, хорошо, собака. Молодец. Паяльница. Джина понимает меня с полуслова. Смотрите на моем лайв-канале, как я произносила тяжелые слова и фразы. Подписывайтесь на мой канал и увидимся в новых роликах.